Бытует много разных легенд, но никто не знает их все, кроме меня, капитана Мурварида. Нет! Я нашел человека, воспитанного морем! Что это за существо? Без хвоста! Где ты его нашел, парень? В Черной долине! У этого существа даже чешуи нет! А еще он так странно плавает! К добру это все! Он не опасен! Снежок, смотри, что я нашел! Она похожа на меня! Эй, малец, я знаю твою мать. Я могу тебя к ней отвезти. Обещай, что когда найдешь свою маму, она станет и моей мамой тоже. Обещаю, старший брат. Больно. Осьминог? Шоу начинается. Держитесь подальше от черной воды. А этому зелье превращает всех в его рабов. Твоя мать не была дельфином, они тебе соврали. Это подводный мир. Я знала, что легенды не врут. Спаситель моря придет сюда. Ты же понимаешь, насколько это опасно? Только он со своим дельфином может туда попасть. Я закончу, что начала мама. Вместе мы спасем ее. Вперед! Мальчик-дельфин. Эй, бесчешуйные, куда это вы плывете? Сюда никому нельзя. Откуда нам знать, что ты главный страж? Ты что, не видишь ракушку? Вот больше ни у кого такой нет. Я же совсем голый.